Да. Вон люфт есть. Калитка шатает. Так, теперь по то, что говорил, по цене 10 или 11, это вот это. Вот эта барбушка. Она изношена. 1000 рублей. И вообще бы, я посмотрю, турбина. Есть какие-то подтеки. Посмотреть, профилактику бы сделать. Крыльчатка нормальная визуально, но внутреннюю я не вижу. Ее надо разбирать. Цепляет. Цепляет? Ну, за нагары. А, ну вот. Сделать бы профилактику. Все.